Я сегодня по-любому планировала делать просто такое вот общее подведение. Да, отрабатывать этот и, он. Ну, правило мы помним, да, что все, что с предлогом а, это и, все, что с предлогом д, это он. Люди сюда не относятся. Вот это мы тоже помним. Так, сейчас я пытаюсь открыть. Открой, пожалуйста, грамматику, она же у тебя скачана, да? Да. Так, по-моему, какая-то 70-я, что ли, страница, там она идет обобщение. Так, это у нас будет страница 75-я. Так. 75-й, первый номер. Cela peut provoquer un scandale. Réfléchissez-en. Réfléchir à quelque chose. Значит, мы ставим перед. Я, тоже это забываю. Когда у нас повелительное мы ставим перед. Нет, наоборот. Отрицательное и повелительное ты ставишь перед. А когда меняется? А когда у тебя повелительное и утвердительное, как здесь, то ты ставишь в конец. Ну вот тогда réfléchissez-en. Говорю же, réfléchir à quelque chose. Это тогда и будет? Да, будет и. О, Господи. Окей. Ну ладно. Réfléchissez-y. Réfléchissez-y. Да. Il vous dira de tout recommencer. Soyez... Так, я пока смысл не понимаю. Он вам скажет все начать, готово? Да, будьте к этому готовы. Ну, я бы сказала, soyez en prêt, потому что prêt... Être prêt à faire quelque chose. Être prêt à quelque chose. Ok. Soyez-y prêt. Quand, à son aide, je me... Так. Это же типа обходиться без чего-то, да? Что касается, да, с его помощи. Je m'en passerai très bien. Sa réaction est toute naturelle. Vous ne devez pas vous y étonner. Vous ne devez pas vous s'étonner, être étonné de quelque chose. Vous en étonnez. Я, кстати, там же список глаголов был, да, я в общем, ничего. Это не нужно учить, ты запомнишь это сама. Вот серьезно, ты лучше запомнишь это действительно сама. Elle est très, très énergique. Vous pouvez compter sur elle. Vous pouvez compter sur elle, да, здесь однозначно мы меняем на elle, да. Je ne vous aiderai plus. Je ne vous aiderai plus. Ты не против, я выключу камеру, то меня всегда смущает, когда я никого не вижу. Как сама с собой разговариваю просто. Я могу включить, но я боюсь, что у меня интернет... Нет, если тебя не напрягает, то я просто выключу. Окей, да, конечно. Да, я просто не люблю смотреть, у меня ощущение, что я реально сама с собой разговариваю, мне это чудно. Окей, так. А я еще в телефон пялюсь, поэтому у меня лицо так крупное. Это бесит. Да, ну я просто сегодня не могу смотреть тоже на свое лицо. У меня... Я боюсь вставать на весы, поэтому у меня такая же проблема. Только это как раз камера, которая обычно меня всегда стройнила, а тут уже ничего не сделаешь.
Je ne vous aiderai plus, ne me comptez pas, ne me comptez pas. Non comptez pas, t'as compté sur compter deux, j'ai ni compté pas. Parce qu'on n'y comptait pas, Я, потому что compter sur quelque chose. Или compter, да, но я sur. бы сказала, не me, типа, не рассчитывайте на меня, нет? Ah, тогда ne comptez pas sur moi. А, Тогда было бы ne comptez pas sur moi. окей, окей, sûrement. Il faut que tu lui apportes des champignons. Хорошая фраза, нужно ты принес ему грибы. Да, да, да. J'en ai pensé. Я подумала, о чем ты pensé à quelque chose. J'y... А какая там связь? J'y étais? J'y ai pensé. J'y ai... Ah, ok, il y a quelque chose qui me bouge. J'y ai pensé, je lui en apporterai un panier. Je lui en apporterai un panier d'âme. Michel, le temps ta réponse. Tu dois le répondre aujourd'hui même. Donc, ему ответить. Ah, lui. Lui, да. Il dit des bêtises. Ne, ne lui réagissez pas. Так, еще раз, не? Le. Почему Ну, le? lui, Он, il est нет, le. подожди. Он говорит глупости, не реагируете, видимо, на них, на глупости. А, на них, я думала, на него. Окей. Ну, на это, да, имеется в виду, не реагируйте на это. Ну тогда ну, réagissez à quelque chose, да? Наверное. Réagir à quelque chose, да? Значит, не réagissez pas. Не réagissez pas, отлично. Je vois que tu as peur de t'adresser à типа обращаться к кому-то. Да, но, видимо, к нему, непонятно к кому, но, видимо, к нему. À lui. À lui. Non. Je ne l'ai pas peur. Или типа я этого не боюсь. Я этого не боюсь, конечно. Non, je n'en ai pas peur. Je n'en ai pas peur. Je le ferai tout de suite. Je le ferai tout de suite, là. Le résultat, ne m'en parlez pas. Je ne je n'en suis pas satisfait. Je n'en suis pas satisfait, отлично. Il n'aime pas ses nouveaux voisins. Il ne s'habituera jamais. S'intérêt. Ой, нет, я перекликнула. Il n'aime pas ses nouveaux voisins. Il ne s'habituera jamais à lui. Только их много. Там множественно. АЭ. АЭ, да. L'expérience promet d'être intéressante. À votre place, j'y consentirai. Ces observations, il n'en fera pas attention. Faire attention à quelque chose. Il n'y fera
fera pas attention. Il n'y fera pas attention, да. J'en suis sûre. J'en suis sûre, отлично. Ce ne sera pas facile. Vous devez vous... tac. Vous y préparez d'avance. Se préparer à quelque chose, да. Il faut vous y préparer, да. Vous devez vous y préparer d'avance, да. Il ne pourra pas vivre seul. Il ne s'y habituera jamais. La fenêtre est ouverte. Ne t'y approche pas. Je te promets que je n'en parlerai plus. Je n'en parlerai plus, non. Mais tu ne peux pas m'empêcher d'y penser. D'y penser, non. Il chercha encore quelques arguments, mais ne les trouva plus. Ну, кстати говоря, литва это если бы какие-то конкретные аргументы. А я бы сказала, что если он больше никаких не нашел, хоть каких-то, здесь вряд ли ле. Здесь чего-то будет скорее другое. Здесь скорее будет он. Потому что хоть каких-то, да? Потому что ле это если он... Вот если бы у тебя было «Il chercha encore les arguments auxquels il a pensé», там, чего-нибудь, тогда да. А вот здесь у тебя он. Окей. N'en trouva plus. Je n'ai pas envie de voir cette honte. Je suppose que je n'y suis pas obligée. Mais je sais pas. Да, obligé à faire quelque chose, да. Oui. Sorry. Sûrement pas. Si vous n'en avez pas envie. Сюда. Même s'il l'a fait, je n'en suis pas responsable. Je n'en suis pas responsable, да. Donc il l'a fait, je n'en suis pas responsable. Окей. Так, второе... Второе, ну... Нет, второе не очень интересно. Давай не будем делать второе. И в принципе все. Вот что касается у нас этих ОИ. Все, я думаю, что должны они были уложиться. Как у тебя? Ну, вот только что запомнить, какие глаголы с «de» и какие с «а». Ну, да, это вопрос уже скорее не самого правила, а просто знания этих глаголов. Ну, это, ты знаешь, оно обычно приходит. Вот, так что... Ну, сейчас уже как бы запомнила всякие вот такие, типа «parler de», что-то уже как бы есть, а не все еще. Ну, в принципе, основные ты запомнила. Я вот честно тебе скажу, что вот эти «consentira» у тебя в жизни не встретятся. У тебя в жизни «penser», а вот «penser» надо знать и «parler». Вот эти два знаешь, уже все замечательно просто. Вот. Окей, так, а мы смотрели лексические упражнения? Я сейчас просто пытаюсь вспомнить. По-моему... Да, лексические... Вы как раз дома их делали, да. Отлично, то есть, в принципе, мы закончили с этим 5 уроком, и это здорово. Ага, в 6 мы быстренько скажем, ну, это легкие, там у нас будут местоимения, и у нас скоро начинается субжанктив. Хорошо, как замечательно. Да, ненавижу субжанктив, честно, у меня сейчас на нем застряло 1, 2, 3 группы. И у всех 3 групп депрессия. Вот, поэтому, да,
Субжанктив — адмирация. Это же практически последняя тема, которую мы изучаем, поэтому она такая, мы все на ней застряли. И, ну, на самом деле, ты знаешь, я сколько бы не объясняю этот субжанктив, я каждый раз думаю, сначала хочется объяснить прям все и подробно, а потом думаешь, что нафиг это не надо, только путаешь людей. Объяснил вкратце, достаточно. Чем мы говорим, потому что субжанктив — это та тема, где серия чем глубже в лес, тем толще партизаны. То есть там просто вот серия начать и кончить, поэтому... Ну, мы подумаем, как это лучше максимально оптимизировать. Окей, on va faire alors l'écologie avec toi, on va faire l'article, comme ты тут seule. Ты мне готовила пересказ к нему? Нет, а надо было. Мы просто что-то, по-моему, читали и все. Ну да, мы просто так читаем, я же никогда не даю пересказ. Нет, ты нам что-то слова скинула. Да, я сказала получить слова. Как ты скажешь топливо? Так. Не помню. Понятно. Самое смешное, что... Да, ну, просто самое смешное, что я же заправляюсь. Карбюрант. Да, карбюрант. Так, понятно, слова не буду тебя спрашивать. Мы Но дочитали... я их начала, но не выучила еще. Ага. Мы с вами 1, 2, 3, правильно прочитали, по-моему? Да. Ok, alors donc dis-moi s'il te plaît, qu'est-ce que c'est le monde à 1,5 degré? Qu'est-ce que c'est? C'est degré de réchauffement du... il y a le degré degré normal, si je comprends, pour le monde. Et ce degré normal augmente pour 1,5 degrés pour tout le monde. Pour tout le monde, ok. Oui. Et c'est par rapport à quelle époque? C'est une augmentation par rapport à quelle époque? C'est une bonne question. Par rapport aux normes pré-industrielles. Voilà, donc... je pense que 1000 ou non, moins, je pense. Oui, c'est-à-dire c'est 1900, quoi. Oh, 1900, qu'est-ce que je te raconte? C'est 1800, c'est 19e siècle. Ok. Et pourquoi c'est si dangereux? Parce que le climat va changer. Et pourquoi elle va changer? Pourquoi s'il y a du réchauffement, ça va changer? Oui, il n'y a pas beaucoup d'informations dans ce rapport, mais si je comprends, il y a par exemple les animaux et les plantes, ils habituent pour quelques climats. Et si le climat change, les plantes et les animaux vont mourir ou migrer. Donc, toute l'écologie va changer. Oui, il y a ça. C'est vrai qu'il y a ça. Mais c'est même pas ça qui est le pire. Bon, à la limite, on peut s'habituer. Ça, c'est pas avec le temps, c'est pas non plus tout de suite. Mais quel est le vrai nom? Est-ce que tu as vu le film qui s'appelle Après-demain? Je ne sais pas, je pense que non. Oui, il y a l'autre. Oui, il y a l'autre problème que l'autre. La glace? Oui, la glace va défroser. Non. Fondre, on va fondre. Ah, fondre. Il va fondre. Et donc, le balance de 2 va augmenter. Va augmenter, oui, le niveau de Sion va augmenter. Le niveau, oui. D'accord. Le niveau de mer
va augmenter. Mhm. Et donc, c'est un... Я забыла, как наводнение. Incendie? C'est Non, incendie, inondation. Inondation. Inondation, oui, inondation. Mhm. C'est une inondation, d'accord. Mais c'est même pas ça le danger. Le vrai danger, bon, l'inondation, oui, c'est pas sympa. Mais ce qui est vraiment grave, c'est le changement de température. Tu te rappelles dans ce film, ils ont froid. C'est tout d'un coup, il commence à faire super froid. Oui. Et Mais pourquoi? pourquoi? À quoi c'est lié? Non, tu te rappelles pas? Ouais. Ah, il y a une semaine. Ah, des matériaux. Ok, mais en fait, c'est lié au fait que si la glace fond, la glace va. Aujourd'hui, la température sur la Terre est réglée par quelques courants d'eau. Courant est у нас этот. Как он называет такой способ? Ну, я поняла, да, я поняла. Вот эти, типа, теплые течения. Voilà, donc aujourd'hui, par exemple, bah, en Europe, c'est Gulf Stream. Et donc, s'il y a beaucoup de glace, beaucoup d'eau froide qui arrive, les courants vont devenir froids. Ils ne vont pas rester chauds, ils vont devenir froids. S'ils deviennent froids, bah, notre climat change brusquement. Et il change, surtout que le climat change tout de suite. C'est ça le problème, que voilà, nous on pense que c'est c'est un long procès, mais non, en fait non, ça va changer tout de suite. Voilà, donc c'est ça le problème. Alors, quelles sont les prévisions pour les scientifiques? Que si on va continuer, Si on continue. et si on continue, non émission de CO2 indique il y a le chance d'autres augmentations. On atteint de augmentation de 2 ou 3 degrés de plus. Oui, c'est ça. Donc en fait, ça va trop vite. Qu'aujourd'hui, ça va vraiment très très vite. D'accord. Quel est le problème? Qu'est-ce qui se passe dans ce paragraphe de biodiversité? Je pense que c'est aussi pour moi, ces problèmes on peut connecter avec le réchauffement, mais aussi les gens influencent beaucoup parce que il n'y a pas как из года в год, типа 2 ans à 1. L'année... смотря что дальше, я не очень сейчас могу смысл кинуть. Ok. Donc, les animaux, les animaux... Chaque année, они скорее скажут chaque année, они не скажут chaque année. Les animaux est disparu. Disparaissent, les animaux disparaissent. Donc, oui. Disparaître. Et pas seulement des animaux, mais les plantes, les insectes et différentes spécieux. Différents quoi? Типа спécieux, типа, race. Race, окей. Да, животные у нас в расах используют. Причем, ты знаешь, что французы в школе, не дай бог им сказать, что существуют разные расы людей. Сразу считаются расистом. Серьезно, у них в школе об этому не учат. То есть, je pense que tu te rappelles très bien aussi qu'à la classe de géographie, nous, dans le manuel, c'est écrit qu'il existe 4 races. Et c'est pas méchant de dire ça. C'est comme dire il y a des blonds et des noirs, c'est pas très grave. Et donc, en France, non, tu peux pas dire ça. Et dans les écoles, tu peux dire race pour les animaux, mais pas pour les êtres humains. Voilà. C'est pas logique, hein, parce que c'est la question de biologie, c'est pas la question d'intelligent, plus intelligent ou moins intelligent, c'est juste, mais bon, non, tu peux pas. Voilà. Ok. Donc voilà, il y a des races d'animaux qui vont disparaître. Et en fait, pourquoi est-ce que c'est ça l'idée de ce paragraphe ou pas? Non, quelle est l'idée de ce paragraphe? L'idée, elle est un tout petit peu différente. Que Macron faire quelques discours
Oui. Et va faire quelque chose avec ça. Oui, voilà, c'est ça. C'est que finalement, la crise de biodiversité est considérée comme un vrai problème. Mhm, Ça, honnêtement, j'ai trouvé ça un peu débile. Parce que ça fait des années qu'on en parle. mhm, Ok. Alors, numéro 4, paragraphe 4. 4 не читали, да? Я не давала вам читать самостоятельно. mhm, Окей, mhm. ну давай тогда вместе почитаем. Toujours plus de catastrophes naturelles imputables au réchauffement climatique. En 2018, on a aussi observé de plus en plus de catastrophes naturelles liées au réchauffement climatique. Que l'on parle de la croissance, des incendies de forêt liés au réchauffement climatique, des cyclones et autres phénomènes météo liés au changement climatique, et même parfois des séismes, Séisme. séismes qui seraient imputables à certaines transformations du climat. Une chose est sûre, on a commencé à prendre conscience des liens entre climat et catastrophe. En France, on a beaucoup parlé de ces phénomènes au moment des inondations. Des Euh, inondations. des inondations Meurtrières. meurtrières dans l'Aude, mais c'est aussi le cas ailleurs dans le monde avec les incendies en Californie, les inondations au Japon et les multiples cyclones et ouragans qui se sont développés cette année, même si tous n'ont pas touché Terre. Ah, Même, ok. même si tous n'ont pas touché terre. Tous n'ont pas touché Terre. Concrètement, dans le monde, il y a 2 fois plus de catastrophes naturelles aujourd'hui qu'en 2002. Mhm. Une étude scientifique de grande ampleur, Ampleur. a d'ailleurs montré que si le réchauffement climatique se poursuit, une série d'événements climatiques pourrait se déclencher et transformer la Terre en étuve, euh, exacerbant les catastrophes naturelles, ouragans, inondations et autres sécheresses. Замечательно, позитивно. Ну, давай переведем. Мгм. Значит, короче, как всегда, ну или не как всегда, наверное, в принципе, типа, на данный момент больше катастроф, как это по-русски говорится. Ну, заметили, да, можно сказать, что в 2018 году заметили гораздо большее количество природных Нет, катастроф. я этот... Заголовок, пардон, название. я вчера. Да. Да, больше... Ампютабле, прекрасное слово. Кстати, сейчас я... Да, вот это... Да, подожди, я сейчас прям пришлю. Типа связанных? Вот он. Ампютабле — это вменяемый в вину. Ампютабле. Так, сейчас попробуем. Вот она менасе. Нет, стой. Вот. Так, сейчас я пришлю следующие куски. Ампютабле, да, это вменяемый в вину, ну то есть в которых виновата, вот так вот скажем по-русски будет выглядеть. Окей, ну, значит, больше катастроф природных, которые происходят по вине глобального потепления. В 2018 году мы также заметили все больше и больше природных катастроф, которые связаны с глобальным потеплением. Что касается, ну, типа, если говорить о росте, ну, как бы о увеличении количества пожаров
пожаров, лесных пожаров, которые связаны с потеплением. Говорим ли мы, да? Будем ли мы говорить о росте пожаров, та-та-та-та, все равно дальше какой-то там подкусок, да? То есть вот это ли, да. Говорим ли мы? То есть говорим ли мы о увеличении количества пожаров, увеличении количества циклонов или каких-то иных феноменов метео, которые связаны с потеплением и с изменением климата, и даже иногда сейсмические... Землетрясения, можно сказать. Да, землетрясения, которые связываются или типа, почему это типа будущее в... Смотри, это на самом деле кондиционель. И кондиционель имеет еще одно значение, которое якобы вменяется в вину, значит, изменению климата. То есть это не сказать, что на 100% точно, но вот по версии, да, скорее всего. То есть в кондиционеле есть такое значение, как возможно, ну, да, то есть ты можешь добавить по-русски слово «наверное, возможно». Которые якобы по вине некоторых климатических изменений, но одно можно сказать точно, мы начали более внимательно относиться к связи между климатом и природными катастрофами. Во Франции мы много говорим о феномене это типа в данный момент, нет, по-моему, в момент смертельных наводнений. Мы много говорили об этом в такие моменты, как смертельное наводнение в Оде. Это где, кстати? Где-то во Франции. Кстати, я тебе скажу, что я Оде, я слышала Обе, департамент d'Aube, de l'Aube, mais вот что-то Оде. Ну ладно. Сейчас загуглю. Но это также, проблема во всем мире. Нет, департамент рядом с Тулузой, между прочим. Между прочим, рядом с Тулузой. Каркасон находится. Это проблема во всем мире с пожарами в Калифорнии, наводнениями в Японии и многочисленными циклонами и ураганами, которые образовывались в этом году, даже если они не доходили до, не касались Земли. Конкретно в мире в 2 раза больше природных катастроф на сегодняшний день, чем в 2002 году. Научные исследования, что такое амплeur? Амплeur — это широта, масштаб, можно сказать. Научные исследования больших размеров также показывают, что если глобальное потепление продлится, серия климатических каких-то происшествий, событий, будет se déclencher, se déclencher это вообще что-то включить. Можно, например, сказать, что déclencher le robinet, в смысле, я включила кран, да, там на кухне. Но se déclencher, то есть разразиться, начнется. Значит, серия климатических каких-то происшествий начнется и трансформирует Землю. А что такое этюв? Этюв — это баня, котел, топильня. Начнется и превратит Землю в котел. Вызывая, можно сказать.
вызывая различные природные катастрофы, ураганы, наводнения и засухи. Да, другие засухи. Bon, c'est positif. Alors, quelle est l'idée de ce paragraphe? Que le problème de réchauffement climatique est lié, donc notamment est lié avec des catastrophes naturelles. Donc, à des catastrophes naturelles, est lié à quelque chose. Lié à des catastrophes naturelles. Aujourd'hui, on n'a plus et plus de cette catastrophe. Ouais. Et l'estimation n'est pas très très bon parce que le changement climatique va transformer la Terre et exacerbe les catastrophes. Ouais, exacerber les catastrophes. Oui, c'est ça. Donc en fait, on va très mal finir. C'est ça le truc, oui. Il est super positif cet article. Et surtout que quand tu vas voir, il y a 5 nouvelles négatives, oui, et 5 nouvelles positives. Et donc, négatives, c'est des trucs genre on va tous mourir. Et positif, c'est les blogueurs aujourd'hui attirent l'attention à l'écologie. C'est vraiment, c'est idiot. Bah oui, parce qu'ils devaient trouver un moins quelque chose. Il y a rien de positif, c'est ça le truc. Ouais. Ok. Ils vont nous sauver. Ils vont nous sauver, oui, voilà, c'est ça. Bon, on va regarder le 5e. On parle désormais ouvertement de l'effondrement des sociétés humaines. Merci, humaines. L'effondrement des sociétés humaines. Globalement, 2018 a donc été l'année de la prise de la conscience des dangers écologiques imminents, au point que l'on a beaucoup parlé cette année d'effondrement des sociétés modernes. La collapsologie, c'est cet ensemble de théories visant à analyser, comprendre et anticiper les risques d'effondrement des sociétés a beaucoup fait parler d'elle cette année. Des figures comme Pablo Servigne, auteur de Comment tout peut s'effondrer, publié en 2015. Comment tout peut s'effondrer. S'effondrer. S'effondrer, publié en 2015. Publié en 2015, où Aurélien Barraud, parlant ouvertement d'effondrement, on fait le buzz. Buzz. La parution du livre de Julienne Wosnitz sur le thème de l'effondrement, Pourquoi tout va s'effondrer, publié en 2018, a aussi été l'occasion de parler des risques que courent nos sociétés face au réchauffement. Les risques que courent nos sociétés face au réchauffement climatique, à la crise de la biodiversité ou encore à l'acidification des océans. Okay. La question est donc désormais posée clairement. Se pourrait-il que nos sociétés s'effondrent face à la menace écologique ou à la crise énergétique?
C'est ce que pensent de plus en plus d'experts. Fait marquant, des personnalités politiques de premier plan ont également mentionné ce risque. Outre Yves Cochet, ex-ministre de l'Environnement, qui évoquait régulièrement cette question. Édouard Philippe a cette année mentionné à plusieurs reprises dans diverses interviews l'idée d'un effondrement de civilisation en citant les ouvrages de Jared Diamond, tandis qu'Antonio Guterres, secrétaire général de l'ONU, a mentionné ce risque lors d'une assemblée générale des Nations Unies. Nations Unies. Voilà. Passons maintenant aux nouvelles un peu plus bonnes. Окей, ладно. Позитивно, окей. Тогда перейдем. Вот это самый хороший параграф. Потому что он самый сложный. Так, что такое эффондрement? Эффондрement — это, я как раз прислала там тебе этот кусочек как раз. Падение. Разрушение даже, я бы сказала. Типа моральное? Нет. Нет, это в прямом смысле. Окей. Я забыла, désormais это что? Отныне, désormais это отныне. Отныне, точно. Отныне мы говорим открыто о разрушении... Я бы сказала о гибели. Вот то самое банальное слово. О гибели общества. О гибели общества. Глобально в 2018 году... глобально 2018 год был годом внимания. Prise de conscience — это осознание. Осознание опасности экологических... Что такое имманент? Вот это имманент... Нет, я забыла. Что такое экологических чего? Неименуемый. Неименуемой экологической опасности, да. Да, значит, неименуемые экологические опасности. В то время как мы много говорили в этом году... нет, не в то время. В том числе, типа, au point. До такой степени, что? До такой степени, что мы много говорили в этом году о распаде, о умирании социума современного. Коллапсология — это одновременно теория, видимо, теория... Это совокупность теорий, да, которая... совокупность теорий, которую следует проанализировать, понять и предотвратить риски гибели общества. И вот о этой теории много, она заставила о себе говорить, да. О себе говорить в этом году.
фигуры, люди такие, как Пабло Сервинь, автор как книги, как, ну или не книги, как все может быть разрушено. Ну да, как все которая может вышла... рухнуть, да. Разрушиться даже, да. Мгм. Значит, которая была опубликована в 2015 году, либо Орельен Баро, который открыто говорит о распаде общества. Эти люди, наделали шума. Мгм. Так, Parution это... Появление. Да, точно, появление книги Жульена Васница на тему разрушения, в смысле, гибели общества, почему все разрушается, опубликовано в 2016 году. Тоже как бы имела как бы в ней тоже говорилось о рисках, которые... Ну, тоже было, да, возможность поговорить про риски, которые, скажем так, по которым уходит наше общество, с которым сталкивается наше общество. Потому что курение о риске, это значит, как бы вот не избегать его, а вот ходить, знаешь, как по лезвию. Угу. Значит, с которым сталкивается наше общество. В ней говорилось как о рисках, с которыми сталкивается наше общество, так и о глобальном потеплении. Угу. Правильно ведь? ДО. Угу. Да. И о кризисах биоразнообразия. Да, биоразнообразия, правильно. И также о окислении океана. Угу. Да. Значит, вопрос... Значит, отныне вопрос стоит прямо. Угу. Может ли наше общество погибнуть, встретясь как бы лицом с проблемами, с экологическими проблемами, или энергетическим кризисом? Это то, о чем все больше и больше думают эксперты. Ну, что думают, да, большинство экспертов. Стоит отметить, что политические деятели политические деятели первого плана также отмечают этот риск. Да, вот это самое важное как раз. Значит, какой-то Утро и в Коше. Помимо этого министра, да. Вот это типа прям слово. Так, помимо. Это не имя его такое, зовут его. Да, я еще думала, интересное имя. Ладно, помимо Евкаше, бывшего министра экологии, который постоянно поднимал этот вопрос, Эдуард Филипп в этом году отметил... много раз, да, plusieurs reprises. Как бы много раз в своих интервью отмечал идеи гибели цивилизации, цитируя отрывки, цитируя отрывки Джареда Даймонда.
Ну, какого-то этого чувака, да. Tandis que, в то время как... В то время как Антонио Дитер, секретарь, ну, генеральный секретарь, это национальная... Это он. Как это? ООН, да. Отмечал этот риск на Генеральной Ассамблее национальных, на Генеральной Ассамблее ООН. Mm-hmm. Alors, c'est quoi l'idée de ce paragraphe? Que à face de notre problème écologique et autres crises, notre société peut être s'effondrer. Peut s'effondrer, voilà. Donc, la première idée, on va tous mourir. Et deuxième idée, c'est quoi? Так, подожди, я отключу наушники, а то они у меня сели. Слышно меня? Да. J'ai dit donc la première idée, c'est qu'on va tous mourir. Et la deuxième idée, c'est quoi? Блин, я не понимаю, почему, короче, я отключила наушники, а они все еще работают. Я тебя слышу, ты меня не слышишь? Они меня просто садятся. Я вот тебя через наушники слышу, но я хотела их выключить, чтобы, короче, просто через телефон разговаривать. Я не понимаю. Ok. Donc, quelle est la deuxième question de ce paragraphe? Et le bon moment que beaucoup de monde parle de ce problème, autant que les personnes politiques, les grandes personnes politiques les aussi. Les personnes politiques super importantes, c'est ça aussi. Oui. Voilà, donc en fait, en gros, on va tous mourir et c'est officiel. C'est ça. Oui. C'est absolument ça. Écoute, je vais te demander de lire 6e et 7e paragraphe et le résumé. Donc tu résumes 4, 5, 6, 7. Bon, il n'y a pas grand chose, c'est assez rapide. Слова тоже учишь, которые я скинула? И на страничке 76 в грамматике номер 3. Итак, 76, грамматика 3, да? 3, да, если, лучше начать тогда с 3, а тогда, просто да, чтобы успеть. Вот. Окей, так, надеюсь, в четверг уже у меня Инна будет. Все, тогда до четверга, с тобой до вечера. Oui. Salut. À ce soir. Salut. À ce soir. Bonsoir.